Что если я вам скажу выкинуть все свои батареи? Конечно, вы подумаете, что Самоделов спятил, но просто посмотрите, как гении из Германии создали теплый плинтус. И вот 3 причины, почему его стоит установить. Во-первых, в отличие от батарей, теплый плинтус равномерно нагревает помещение. Во-вторых, вы экономите на энергии до 80%. Ну и в-третьих, вы забудете про пыль от батарей и пересушенный воздух, а также черная плесень вас больше не побеспокоит. Но самое удивительное, что монтаж системы бюджетный и подходит для любых площадей. А недавно я наткнулся на теплый плинтус по смешной цене на маркетплейсах и для вас тоже выложил артикул по ссылке в шапке профиля.